Сирия Салам Смали Калаши. Уважаемые гости, сегодняшняя повестка этой встречи, она очень актуальная. И хочется, чтобы на этом форуме были действительно проблемные, нужные, интересные вещи, были высказаны конкретные, взвешенные предложения, потому что вопрос действительно актуален для многонациональной России. Нынешний год для Чувашской Республики он знаменательный. В этом году чувашский народ отмечает 90-летие образования чувашской государственности. Также этот год очень, будем говорить, важный по той причине, что это год переписи населения. Вы, наверное, ознакомились, там есть два новшества. Будут вопрос, человек должен определиться, должен указать свой родной язык и национальность, чего раньше у нас не было. И год этот знаменателен тем, что в этом году у нас выйдет Библия на чувашском языке в полном тексте. Для сведения, это первая Библия, которая издана на национальном языке народов России. Вы знаете, сегодня в России, по данным социологов, проживает 182 народа. И вот мне приятно, конечно же, отметить, что у нас в этом году выйдет полный текст Библии. Чувашия, конечно, является коренным народом, государствообразующим народом Российской Федерации. И занимает по численности 4-е место среди других народов России. В нашей республике проживает чувашей, это 67%. Вот вы сами себе тоже задавайте вопрос, сколько в вашей республике проживает представители коренной национальности. Чувашская республика, это, будем говорить, такая республика, где вот 67% чувашей проживает. Закон языка у нас принят еще в 1992 году. В республике два государственных языка, это русский и чувашский. Много делается по развитию чувашского языка. Было, к сожалению, такое время, годы принятия этого закона. Даже в городе Чебоксары изучали чувашский язык только в одной школе. С принятием закона у нас изменилась ситуация. Теперь не только в городе Чебоксары, но и во всех школах Чувашской республики изучается чувашский язык. Мне кажется, это достояние этого закона Чувашской республики. Ну и, конечно же, это достояние общественности. У нас по этому вопросу очень активно работает Чувашский национальный конгресс. При конгрессе образована ассоциация учителей чувашского языка. Регулярно проводятся различные семинары, совещания с учителями чувашского языка. Это по вопросам совершенствования методики преподавания чувашского языка, истории, культуры. Конечно же, это дает плоды. В прошлом году день рождения Ивана Яковлева, он у нас родился 25 апреля, это наш просветитель, начало работать Чувашское радио. Оно работает, будем говорить, 18 часов в сутки, и, конечно, очень большая надежда, что она повысит интерес всего чувашского народа, который проживает во всей России. У нас сегодня, я уже сказал, 2-миллионный народ, половина из них проживает в других субъектах Федерации. Радостно отметить, что сегодня у нас действует 81 национально-культурное объединение чувашей. Они образованы в 31 субъекте Федерации и в 6 зарубежных странах. Конечно же, было время, когда Чувашия, когда выезжали они за пределы Чувашии по различным причинам, а сейчас они в какой-то степени не выставляли свою национальность. Радостно отметить, такое время у нас проходит. Сейчас вот наши встречи в других субъектах Федерации показывают, что менталитет чувашей, которые проживают в других субъектах Федерации, изменилось. Но теперь, будем говорить, с гордостью говорят, что они чуваши, развивают культуру, историю и язык своего народа. Я уже сказал, сегодня вот
в этой сфере работает 81 иностранное культурное объединение Чувашии. Они не прерывать. Вопросы письменные. Мы договорились. По развитию чувашского языка, будем говорить, немалое значение имеет и интернет. У нас такая форма. Как вот надо изменить, надо сказать. Как мы потеряли столько... Да. Уважаемые, пожалуйста. Уважаемые коллеги, у вас есть возможность выступить, а потом вы тоже выступите. Конечно, проблемы есть. Вот. Есть много, конечно, причин. Если часто виноваты мы сами. Мне кажется, сами такое отношение относится и к родителям. Часто родители, хотя они коренные Чувашии, переезжая или в города, или в центре, к сожалению, не обращают достаточно внимания детям. И получается, вот дети, живя в Чебоксарах, в городах, в центрах, часто общаются на русском языке. Конечно, есть проблемы, а в ходе переписи населения вот такие родители могут указывать своих детей, что они русские. Тем самым, будем говорить, ущемляют права детей и гражданина. Ну, есть, конечно, проблема снижения потребности чувашского языка. К сожалению, многие форумы, много мероприятий, даже в чисто чувашском населенном пункте проходят, к сожалению, на русском языке. Есть и другие вопросы, конечно же, но тенденция такова, что все же в большей степени, все больше и больше уделяет на это внимание. И сегодняшний форум тоже показывает, что вопрос он актуальный. Вот. Надеемся, вот такие мероприятия, как сегодняшний форум, другие мероприятия, они же, конечно же, будут способствовать развитию родных языков коренных народов России. Ведь это наше богатство, богатое и Чувашии, и нашей России. Не может быть человек жить достойно, не зная своего коренного языка, истории своих родителей, истории своего села, города. Поэтому очень важно, если надо объединить усилия, чтобы каждый человек знал свои корни. Язык, культуру, историю своего родного народа. Я пожелаю форуму плодотворной работы. Хочется, чтобы действительно были очень деловые, конкретные предложения. И, конечно же, надо укрепить взаимодействие общественного формирования. Ну, сегодня, я так считаю, это общественное формирование с органами государственной власти. Конечно же, надо анализировать и принимаемые документы, и законы. Вот. И, как говорят, когда все люди подтянут в одну сторону лоз, конечно же, это положение исправится. Нет, мне кажется, пожалуй, ни одного человека, который сказал бы, я против своих родителей, я против своего языка и культуры своих народов. Нет такого человека. Есть просто надо объединиться, понять друг друга, услышать друг друга. Спасибо. У нас порядок очереди, давайте предоставим слово, наверное, Эктор Алос. Он, сейчас я вам скажу, иногда член правления Международного комитета этнических славян. Пожалуйста. Спасибо, что вы пригласили. Я буду говорить несколько иначе, чем мои предшественники, которые были здесь. Estos intereses vidi la fero nel diversi flancoi, ciarcivi flancos, helpinin, compreni privone la проблема. Я надеюсь, что вот этот немножко другой взгляд нам поможет лучше взглянуть на ту проблематику, о которой мы сейчас здесь говорим. Una fero che mi sentas in Russia in generale estas che Russia in nazioi nur rigardas sin mem kaj inter si, sed ili ne rigardas kio okazas en aliaj landoj.
И у меня такое ощущение складывается, будучи здесь в России, то что национальности, которые проживают в России, они больше как бы сосредоточены сами на себе и не замечают, что происходит в других странах. Sed estas en Europo precise amaso da lingvoj kun tre interesaj spertoj, kiujn oni nepre devas lerni por eliri, por havi novajn perspektivon pri la solvo de tiuj problemoj. И в принципе в Европе существует большой достаточно опыт, там существует, в общем-то, очень много коренных народов, и мне кажется, есть смысл поближе знакомиться с этим опытом, изучать его, и то, с чем вы сталкиваетесь сейчас, с этими проблемами сталкивались и ранее представители народов Европы. De exemple, mi nun prezentas iun tre malgrandan tabelon pri tri eŭropaj nacioj. Сейчас я хочу представить, в общем-то, небольшую таблицу о 3 европейских народах. Do Kimrio, Baskio kaj Ĉuvaŝio. Уэльс, страна басков и Чувашия. Rimarku che prima pli kiel quanto de loĝantoj en tiuj Можно обратить внимание, что население этих регионов примерно одинаково. Есть, конечно, разница, но примерно одинаково. Rimarko che tamen la nombro de parolantoj en la 70-kaj, 80-kaj jaroj estis tre malfavora al Kimbroj kaj Euskoj compare kun Ĉuvaŝoj. И вы можете обратить внимание, что в 1971 году число говорящих в Уэльсе в стране басков было очень невысоким, низким, то есть количество по сравнению с Чувашией. Kaj unu afero kiu estas gravega, oni devas rigardi kion faras junuloj. И очень важная вещь это то, что говорит на этих языках молодежь, потому что от молодежи будущее зависит. Do rimarku, en ĉiuj la nombro de parolantoj, junaj parolantoj, estas malpli ol la averaĝa. Do en ĉiuj tri okazoj la tri lingvoj estis mortantoj. То есть, в принципе, во всех случаях, как в Уэльсе, в стране басков, в Чувашии, количество молодежи, использующей свой родной язык, было достаточно низким. То есть это означает, что язык исчезает. Это типичный пример того, что язык исчезает. Теперь давайте посмотрим, что происходит сейчас, в настоящее время. Посмотреть, что происходит в стране басков и в Уэльсе. И что происходит, в частности, по отношению с молодежью. То есть количество молодежи, говорящих на родном языке, увеличивается. Что происходит в Российской Федерации, мы не можем сказать, поскольку власти не дают такой информации. То есть я не могу получить ее информацию из тех источников, которые доступны обычному человеку. Kial okazis tio ĉi? Ĉu ĉar subite la aŭtoritatoj de Kimbrio kaj Baskio vidis la lumon, faris en la ĉevalo kiel Sankta Paŭlo kaj diris: ni savu niajn karajn lingvojn. То есть, почему это произошло? Вы думаете, что это правительство этих регионов неожиданно решило, что вот с сегодняшнего дня мы хотим спасти наш родной язык, и вот как манна небесная должно вот это все произойти в один момент? Tute ne. Tio estis la homoj, la organizoj, kiuj faris tion kaj organizis siajn proprajn lernejojn en Kimbrio kaj en Eŭskio. Это произошло за счет того, что это общественные организации сами организовали себя, организовали школы, где начали преподавать на своих родных языках свой родной язык и другие предметы. La registaroj sekvis multe poste. И только потом правительство этих регионов централизовало этот процесс и уже начало вводить повсеместное изучение языков и преподавание на этих языках. Por diri al vi, en Kimbrio la deviga lerno de la Kimbra en la lernejoj estas nur de la jaro 2000. И в частности в Уэльсе обязательно изучение валлийского языка произошло только в 2000 году. До этого это было все в частном порядке происходило.
Do, ni iru rapide, char mi volus paroli pri concludo e kiu ni povus vidi. Я хочу немножко побыстрее идти, поскольку мало времени. Я хочу перейти сразу к выводам определенным. Do,